Пока ребята бурят скважину, хочу вам показать. Посмотрите на эту тяжелую технику, которая стоит на основании под брусчатку на парковке. Я вам показывал недавно, как ребята виброплитой утрамбовывали песок и готовили основание для этой фундаментной плиты. Почему я называю фундаментной плитой? Потому что это фундамент для брусчатки. Такая парковка будет долговечная и надежная, и прослужит не одно десятилетие. Смотрите, огромная техника стоит и ничего нет.